Заехал такой автомобиль с такой проблемой. Плавают обороты, и он сильно дизелит, хотя это бензиновый автомобиль. У меня подозрение, что машина мертвец. Значит, подключила диагностику. Изначально ошибки были такие самые: богатая смесь, датчик кислорода, фазы и так далее. Ну, у меня сразу подозрение возникло, что что-то с головой. Сейчас я вот заведу ее и послушайте, как она работает. Вот так. Вот такой вот автомобиль приехал. Это бензин, да? Ну все, глушу, я мучить его дальше не буду. Первый вопрос к хозяину у меня возник. Я говорю, масло давно меняли? Вообще масло меняли? Он на меня смотрит, глазами лупает. Щуп, кстати, вот так вот. А его походу выдавливает. То ли я не довставил. В общем, в моторе масла нету. Он мне показывает, бутылку долил он вчера. Вот. Вот открываю я этот самый заливную горловину. И что я наблюдаю? То есть шум идет от с головы, да? От распредвалов. И на распредвалах можно увидеть, вот, видно охеренные такие задиры. Вот, сильные. Ну, на всех там то же самое. То есть, ну, я говорю, давай масло поменяем. Что я вообще собираюсь сделать? Если, говорю, первое, что я бы сделал здесь, это поменял масло. Потому что, говорю, у меня подозрение, что масло разбавленное бензином. Вот, плотности нету. Ну, вот машина еще постояла. Я проверил, там уровня вообще нету. То есть, вот люди ездят, вообще не открывают капот, не заглядывают. И просто отбивают моторы. Вот сейчас я солью масло. Сейчас мы посмотрим, сколько здесь масла сольется с этого движка. Солью масло, залью новое. Ну, я понимаю, что это не поможет. Ну, хотя бы будет не так страшно, как она работает. И, в общем, сейчас я сливаю масло, меняю фильтр, масло завожу и послушаю, что-то изменится или нет. Так, в общем, пробку я уже сорвал. Короче, сейчас солью масло. Ну, я вот вижу, что какая-то прямо как металл, да? Видел такой прикол, когда магнит тулят. Вот. Ну, кстати, магнитится. Вот, смотрите. Ну, я не знаю, видно он или нет. Вот так, наверное, будет. Может, меня, конечно, глючит. Ну да, притягивает этот. Масло притягивается. Сейчас вот попробую показать. То есть, вот, смотрите. Ну, это не показатель, это просто вот я видел, так чувак делал. Мне стало интересно. Да. Прикольно. В общем, сливаю я сейчас маслица с этого мотора, залью свежее и посмотрим. Я думаю, что масло, оно даже вот в этом самом в ведре такое какое-то, как бензин какой-то сверху плавает. То есть с мазута и сверху жидяк какой-то. То есть чувак вообще никогда масло не менял на машине, ездил. Ух ты, блядь. Ну тут пиздец, короче, блядь. Этому движку. Не знаю, поможет что-то ему или не поможет. Масло слилось, наверное, литра, не больше, я думаю. То есть он залил туда литрушку залил. Вот. Но до этого, походу, там вообще масла не было.
Ну, вот, с мотора тут сколько тут выбежало. Вот это и все. И сколько здесь? Ну, литры 1,5, да? Хотя в моторе должно быть 4 литра. Блять. Вот это... О! Такое маслице. Короче, походу этот мотор сдох. Ну, мне вот сейчас чисто интересно. Я залью свежее масло, поменяю фильтр и заведу. Мне просто самому интересно, поменяется ли звук. Я думаю, немножко лучше станет. Вот. Ну, посмотрим. Сейчас пускай стекает, тут еще капать. Машину поднимем. Так. Пацаны. Рукой это все делать, блин, неудобно. Я думал, фильтр масляный где-то под этим, под машиной, под автомобилем, но под автомобилем его нету. Что сейчас опустим, еще я оставлю на паузу. В общем, ребята, снял этот фильтр. Кстати, кто не знает, где он находится вот в этом месте. Честно говоря, я сам не знал, потому что его хрен там видно. Вот пришлось вот эти вот трубки поснимать. Вот там вот он стоит. Отчетливо видно стружку, да, металла такое вот блестит. Вот. Ну, то есть там задиры, ну, на головах 100% есть, на распредвалах задиры. Оттуда такой, как бы этот стук охеренный. Ну да ладно, это бессмысленно делать, потому что я и без этого вижу, что фильтр вот он аж послепался, и там вот блять, пиздец, короче, стружки, блять. В общем, меняю фильтр, заливаю масло, завожу и послушаем, при вас буду заводить. Это Citroёn, конструкция такая дебильная, блядь, ни хера не видно. Вот пока не снял эти трубки, не было понятно, где этот фильтр стоит. В общем, ребята, подставки нормальной у меня нету. Масло я заменил. Сейчас вот буду заводить при вас и послушаем, как поменяется звук мотора или нет. Ничего не поменялось, потому что мотору пизда. По-другому я не скажу. Да. Надежда была, блядь, все это за пизду. Уже масло не поможет. Когда, блядь, двигатель поработал без масла и ему настала пизда, то уже ничего не сделать. Я не буду. Да хуй тут поймешь, блядь, ебать. Тут хуй поймешь, откуда она тарахтит, блядь. Башка, коленвал, блядь, тут пиздец, короче, всему, блядь. Я еду, блядь. Ну как так, сука, можно ездить на машине, блядь, чтобы масло не проверять, до такого состояния довести тачку, блядь. У меня хотя бы, блядь, я сейчас хотя бы могу газнуть, блядь.
Пойду посмотрю тут параметры, блядь. Что тут оно показывает. Коррекции, все вот это вот. Фу, ебать трактор. Ой, бля, я ебал. Так, подключимся еще раз. Citroën, давай сюда пойдем. Европейский Citroën. Что тут оно, как оно? Ой, блядь, рукавицу сниму. Так. Ну ладно, это я уже буду ковыряться. Автоматический поиск. Ну, быстро читает. Что тут у нас осталось? Я там удалял. Ну, они валы, блядь. Эти, распредвалы. Что так темно, блядь? Хуя не понял. Что там у меня, блядь, так. По движку одна, блядь, вот ошибка сейчас. О, блядь, я напишу. Поэтому в распредвалах там выработка, блядь. Поэтому замена масла уже не поможет, короче. Если там уже выработка, то это надо вскрывать крышку, смотреть, что там с распредвалами. Может, только один затерло какой-то сильно. Ну, вот. Ладно. В общем, ремонт не удался. Ну, а отдам ее, наверное, пускай, блядь. Что я могу предложить? Масло поменял, фильтр поменял. Оно еще и коптит, походу, блядь. Что тут оно? Не, ну это